Ну что, Бим, все. Пока-пока. Белый, белый. Белый, пока. Пошел добывать я пропитание вам. Пошел добывать еду. Вот с таким вот барахлом для братьев моих меньших. Вон, выхожу с дома и, пожалуйста, вот она уже печора моя. В шаговой доступности. Сейчас мы пешком до нее скоро быстро дотопаем. Немножко покажу красоту нашей деревни. Село Покча. Зимой я ее немного уже показал. Вот там вот детская площадка. Вот она. Здесь у соседей заброшенный дом. Вот школа. То есть это раньше была школа, теперь здесь клуб. Там за кустами бывший садик. Теперь школа-сад. Где в 4 классах будет учиться только один ученик. Это дом моих родителей, которых, к сожалению, уже нет живых. Вот. Это огороды, которые пока пытаюсь содержать, пока получается. А это вот я наконец-то начинаю рыболовный сезон открытой воды. Это в конце-то июня. Ёпарасоте. Так. Это дом моих соседей. Живут. Дом моей бабушки, где проживает тетя Тамара. Сестра моей, старшая сестра моей матери. Она сейчас в райцентре, старенький уже, 92 года. Еще один заброшенный дом. Очень много заброшенных домов в нашем селе, потому что молодежь уезжает. Жить некому. Вот тут еще один дом стоял. Баня заброшена. А вот это мы уже приближаемся к нашей печоре. Все под горочку, под горочку. И вот она во всей красе. Так, ну все, пока. Ну вот, спустились к реке. За этими кустами уже печора. А мы пойдем вот сюда, к этим кустам. Старица речки Гортьёль, которая протекала раньше вдоль села, теперь вытекает в начале. Ну, зимой я вам об этом говорил. Это наша пекарня бывшая. Хлеб пекли прямо на селе у нас. Самый вкусный хлеб был. Приезжали даже с райцентра полакомиться нашим хлебом. Теперь это все уже, конечно, история. Но пекарня еще осталась. Поехали на Курью, то есть потопали. Только я погорячился, что-то антикомарины не взял. А комарики уже едят. Вот, наконец-то мы и на месте. Правда, уже немного опоздал. Старица, то есть эта курья обсохла. Надо вот, чтобы по края было. Потому что вода упала очень быстро. Дня 3 назад она еще была вот там, возле елок. Здесь шло течение все. Теперь вода упала. День-два, и здесь все высохнет. Голянчика будет поймать уже немножко посложнее. Вот как мы видим, его здесь дофига. Вот они. Вот она. Если вы думаете, что это мелочь рыбы, молодь рыбы, можете не переживать. Это такая порода, она полностью выросла уже, больше она не растет.
Вот такая вот рыба. Смотрите, сколько ее здесь. Сейчас мы закинем кормушки и потом попробуем поймать с очком. Ну что, пробуем. Вон. Ловушка у соседа, у Славика. Мальки там есть. Он ловит, чтобы на продольнике, наверное. Вон здесь вдоль берега они. В кустах. Ладно, не будем терять время. Будем ставить ловушки. Как делать ловушки, я уже вам говорил. Смотрите, зимние ролики, горсточка отрубей. И все. Кидаем. Это потом я все закреплю. В принципе, можно и сейчас постраховать пока. Горсточка отрубей. Отруби размокнут. Пойдет запах хлеба. И все. На маленькие можно вообще, чтобы пяток гранул. Я все потом привяжу. Почему так много? Потому что сейчас день-два, вода упадет, гальян отсюда уйдет весь. А мне надо успеть поймать запас небольшой на продольнике, чтобы половить яська. Ну и пару ведер, хотя бы ведра 2-3, как получится, заморозить морозильник коту, собаке. Отличная еда. Так, ну все, здесь готово. Пошли цеплять. Вода еще холодная, снизу особенно, но сверху нормально. Привязываем кустиком, чтобы не было беды. Вдруг вода пойдет опять вверх, чтобы они не уплыли. Так, готово. Течения здесь нету. Это старица. Когда она обсохла, пытались прокопать экскаватором вдоль, но бесполезно. Она все равно вытекает вот тут, вот метров 30, наверное. Срезает, прорыла себе новое русло. Против природы не попрешь. Как она захотела, так оно и будет. Друзья, прошло около суток, и этот ролик должен был, по идее, выйти вчера вечером. Но вчера вечером я выпустил другой ролик про закидушку. А про живцов, вон, прошло меньше суток. Вчерашние банки уже практически на суше. Мальков забилось мать муща, это хорошо. Но я их сегодня отсюда подниму, так как здесь делать больше нечего. Вода падает стремительно, мальков мы и в другом месте найдем. Так, тут кто-то есть, нет?
Кушайте на здоровье. Кушайте, кушайте. Так, а здесь у нас, наверное, бомба. Ага. Вон их забилось сколько. Кошка с собакой будут рады. Еще раз повторяюсь, это гальян. Другой рыбы здесь нет. Сколько. Маленькие банки работают лучше. Чем большие. Да. Ну, хорошо. Сейчас отсюда что покрупнее выберу на продольнике. Вон. Мелочевку коту с собакой. Вон. Ни одной посторонней рыбы, один гальян. Ни плотвы, ни язя, ни хариуса. Ничего здесь нету. Так что, друзья, не переживайте. Рыбу я не вышибаю. Это речной гальян. Его тьма тьмущая. Он крупнее. Вот такой. Ну, бывает, конечно, до 10 сантиметров вырастает и все. Больше он не растет. Вот так что вот баночки мои сработали. Гортьёль. Вот это устье реки Гортьёль. Ой, здесь мы зимой рыбачили. Рыбалка возле родного села. Сейчас, конечно, это все изменилось. Вот пробила себе новое русло река. Раньше она текла вдоль села. Теперь утекает здесь. Сейчас я вам покажу, как работает выздоровевший мотор.
конечно, ощутимая. Вот моя деревня. Красота неземная. Так, сейчас затарим тюрьму гальянчиком моих. Заодно проверим еще раз, чтобы не попало молоди хорошей рыбы. И отпустим в речку плавать. Это у нас будет запас. На червей скоро ловиться не будет, так как ёрши, мальки все будут дергать. А на мальков и хариус, и язь, и на лим может попасть. Итак, друзья, сделали запас живцов. Всех, кто поймали, раскидал вон по банкам. Баночка раз, баночка два, баночка три. Вот теперь запас есть. Проверяем закидушки и будем ставить продольники.